Чуть-чуть, полегоньку, скромно, тихой сапой. Посмотри, огонь как сосен схватил лапы. Вроде еле-еле, незаметно словно запылали елей смоляные бревна. Рвется пламя кверху, к небу, словно к другу. Искры фейерверком, треск во всю округу. Буйствует с размахом, нет конца и края. И единым махом все вокруг сжигает. Чуть-чуть, полегоньку, с неохотой ясной. Посмотри, огонь как начинает гаснуть. Сполох и затишье. Пламени нет пищи. Снова хочет выше, бьется, выход ищет. Умирает тихо, измотав все силы. Но зато как лихо жил и грел нас, милый.